Наконец-то, на половине лета открыл купательный сезон в море. Вот так вот сейчас выглядит ближе к езеру. Туристы есть, но мало. Но туристы в основном из Германии, так что они платежеспособные. Поэтому помогут местному бизнесу. Море идеальное. Жара почти не чувствуется. Здесь так свежо. И ко всему концу дня море уже нагрелось. Так что атмосфера идеальная.